специально для Миланской пинакотеки Брера. Корней Иванович Чуковский, «Тараканище». Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жабы на метле, едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий и усатый таракан. Таракан, таракан, тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вас мигом проглочу, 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 не помилую. Звери задрожали, в обморок упали, волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят и кричат великану усатому: «Не кричи, не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами». И назад еще дальше попятились, и сказал гипопотам, крокодилам и китам: «Кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю двух лягушек подарю и еловую шишку пожалую». Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселую гурьбой звери кинулись в бой, но увидев усача, ай-яй-яй, звери дали стрекача, ай-яй-яй, по лесам, по полям разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гипопотам: «Что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка!» Но быки и носороги отвечают из берлоги: «Мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже недешевы. И сидят и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками, крокодилы в крапиву забились, и в канавы слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. А лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног наутек, и акула увильнула, только хвостиком махнула, а за нею каракатится, так и пятится, так и катится». Вот и стал таракан победителем, и лесов повалей повелителем. Покорились и звери усатому, чтобы ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золоченое брюхо поглаживает. «Принесите ко мне, звери, ваших детушек, я сегодня их за ужином скушаю». Бедные, бедные звери воют, рыдают, ревут. В каждой берлоге, в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка, медвежонка, волчонка, слоненка, чтоб не сытая чучела бедную крошку замучила? Плачут они, убиваются, с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру, увидала усача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Ха-ха-ха, это просто таракан. Ха-ха-ха. Таракан, таракан, таракашечка, жидконогая козявочка, букашечка. И не стыдно вам, а? Не обидно вам? Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились». Испугались бегемоты, зашептали: что ты, уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо». Только вдруг из-за кусточка, из-за осеннего лесочка, из далеких, из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чирик-чирик, чирик-чирик-чирик-чирик. Взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. По делам великану досталось, и усов от него не осталось. То-то рада, вся звериная семья прославляют, поздравляют удалого воробья. Ослы ему славу по нотам поют, козлы бородою дорогу метут. Бараны, бараны стучат в барабаны, сычи, трубачи трубят, грачи и скаланчи кричат, летучие мыши на крыше платочками машут и пляшут. А слоних так отплясывает лихо, что румяная луна в небе задрожала и на бедного слона кубарем упала. Вот была потом забота за луной нырять в болото и гвоздями к небесам приколачивать.